На крыльях иллюзии наши мечты в хрустальные замки возводят мосты. По морю спокойному шлют каравеллы, слагают стихи или пишут новеллы и песни, любовью себя воспаляя, парус надежды к себе пришивают. Попутные ветры, синие птицы, рифмы летают по белой странице и носятся, и светятся, кружатся целые стаи, чувства и мысли к себе привлекая, пытаясь во всем отыскать совершенство. И мы ощущаем святое блаженство, но при малейшем несовпадении рушится все. Исчезают видения, и лишь надежда в душе остается, что состояние это вернется, не иллюзорное, чисто земное, счастье дышать, упиваться покоем, слушать и слышать пение птиц в тонком шуршании белых страниц, где чувства и мысли проявлены в слове, а крылья к полету уже наготове. Это все как бы размышления о творчестве, потому что это целый процесс, который, что делает? Сначала мысль витает, и если к ней присоединяются чувства, то это уже может как-то задеть крылом другого человека. А в принципе мы все вот и устроены от физического тела, астрального тела, ментального тела. И когда все вот эти вот тела, все эти, так сказать, вибрации соединяются вместе, вот тогда получается, может быть, ну, не будем так громко говорить, но шедевры. Вот еще, это у меня стихи, как бы я подумала, что алмаз – это графит. И стержень карандаша тоже графит. Кто мне внушил, что я поэт? Иллюзия – большая сила. Хоть с нею жить невыносимо, но из нее возврата нет. Кто мне сказал, что есть талант? А я поверила так слепо. Стихи рождаются нелепо, шлифуются, как бриллиант. Когда поверила в себя и в таинство метаморфозы, талант нектаром свежей розы и рифмой напоил меня. Внезапно, в радужном сиянии, душа затихнет на мгновение, в ней чувств и мыслей сочетания сплетаются в стихотворение. А теперь о карандаше, о том же граффити. Это я, у меня эпиграф общий. Алмаз, спрессованный графит, скрывает тайну бриллианта, а вот алхимию таланта природа бережно хранит. О карандаше. Когда в плену у вдохновения цветами радуги пишу, все таинство цветосложения принадлежит карандашу. Он о гармонии напомнит, слог с нотами объединит, и сердце музыкой наполнит все понимающий графит. И если в трепете волнение стих чью-то душу оживит, виновен в этом нет сомнения мой друг, таинственный графит. Это немножко о творчестве.